Украина добывала угля. Более 200 миллионов тонн. И вот когда сегодня говорят о том, что вот за первый квартал добыто там 6 миллионов тонн угля, представляете, какая разница между тем, что было и что стало. Вот за те 23 года независимости Украины, те так называемые реформаторы, а все, которые приходили, все руководители, которые приходили, все министры, все президенты страны, премьер-министры, они все называли себя реформаторами. То есть они проводили реформы в угольной промышленности Украины. И вот дореформировались до того, что на сегодня, на сегодня у нас осталось, ну, проблема, безусловно, проблема того, что началась война, и то, что те шахты, которые остались на территории неконтролируемой Украиной, но даже те, которые шахты сегодня работают в Украине, это Львовско-Волынский бассейн, это шахты, оставшиеся шахты Донецкой, луганской области. Честно назвать шахтами их нельзя. То есть предприятия, которые имеют устаревшие технологии, которые практически не развиты, то есть которые сегодня работают на вот тех запасах, которые, так сказать, вот рядом находящиеся. То есть, по сути дела, шахты не развиваются, и туда никто ничего не вкладывает. Вот у нас был министр Дымчишин. Сидели тут его руководители. Вот мне, вы знаете, вот я посмотрел сейчас зал, где генеральные директора, где руководители угольной отрасли. А что у них не болит? Вот не болит за то, что происходит в угольной промышленности. Вот у вас болит, а у них не болит. Побыли до перерыва, и мы пошли. У них что? Здесь шахты находятся в Киеве. Они все работают там на местах. Они должны были здесь сидеть до последнего момента, выслушать до последнего человека, выслушать решение, которое примет съезд, а уже потом только идти. Может быть, выполнять или не выполнять то, что будет принято. Никого здесь нет. Называется это, вы знаете как? Ну и те люди, которые приходили, я скажу так, многие пришли, просто попиарились, выступили. Я безусловно понимаю тут, аплодировали многим, но я скажу,